25 июня регион перешел на второй этап снятия ограничений по коронавирусной инфекции. Были открыты объекты по продаже непродовольственных товаров. Частным предпринимателям разрешили работать в сфере оказания коммерческих услуг. В то же время такой шаг привел к увеличению заболеваемости среди граждан республики. К сожалению, сейчас мы наблюдаем некоторый такой относительный рост. Нельзя сказать, что вот прям такая вспышка идет. Нет, но цифры, которые у нас упали к началу второго периода, и вот мы прогнозировали, что, в общем-то, сейчас стабилизировалось на низких цифрах. После того, как возобновили работу вот эти сферы деятельности, к сожалению, вот увеличение социальных контактов населения привело к относительному росту заболевания. Основная причина таких показателей кроется в несоблюдении простых санитарно-эпидемиологических норм как посетителями, так и владельцами коммерческих объектов. Маски, перчатки и социальная дистанция. Этих элементарных правил просят придерживаться уже который месяц. На улице, скажем, если вы со своей семьей, со своими знакомыми, с которыми постоянно общаетесь, носить маску не обязательно, но если вы ходите в общественное место, там, где вы встречаетесь с другими людьми, с незнакомыми вами, у которого у каждого своя инфекция, которая может быть переносчиком и коронавирусной инфекции, и любой другой инфекции, безусловно, нужно соблюдать социальную дистанцию. Если даже у вас нет маски, постарайтесь держаться на отдалении 1,5–2 метра. Вот это вот комфортное расстояние, которое позволяет, в общем-то, создавать профилактику инфекционного заболевания с воздушно-капельным путем передачи. Несмотря на снятие ограничений, недобросовестных предпринимателей, которые пренебрегают мерами безопасности населения, будут наказывать штрафными санкциями. Дела будут передаваться в суд, а сами объекты закроют на определенный срок. Что касается лекарства от коронавируса, то первые сообщения о готовой вакцине уже появились. После ряда клинических испытаний эффективность была доказана. Остается вопрос, когда вакцина доберется до нашего региона. Я думаю, к следующему эпидемическому сезону, эпидемический сезон по гриппу, по воздушно-капельным инфекциям, у нас начинается обычно осенью, это конец сентября, октябрь, ну особенно ноябрь, с ноября месяца. Вот я думаю, к этому периоду вся законодательная база будет уже разработана и, скорее всего, вакцинация вот в этот период начнется. В Роспотребнадзоре призывают жителей региона не забывать о мерах предосторожности, особенно во время посещений массовых мероприятий. В летний период проводится множество свадеб, и во время празднования не стоит забывать, коварный вирус все еще среди нас. Идрис Ижиев, Микаил Тангиев, Майербек Миржоев, Новости 24.